Папочка у нас опять занимается виноградом. Подвязывает, обрезает вроде бы лишние, да. Сухих листиков опять накопилось у нас. И сейчас будет обрабатывать. Опять какой-то белый налет на нем, как и в прошлый год. Ты поливаешь так, Дань? Птички заливаются. Данюха. Смешной такой. Кислотный. Это значит, он отравлен. Это сейчас такой же случай. Папусик обрабатывает виноград. Мама, хватит снимать. Я тоже могу поливать. У тебя свой пистолет, да? Как у папы. Как это для моря. Виноградинки большие уже становятся. Большие уже становятся, а тут куча жимолости. Ух, сколько его. Так, давайте нам это как-то в пакеты надо сложить теперь. Нет. Алис, не надо. Ну что, виноград обработан. Вот он такой вот уже. И ветки собрали. Все равно листики падают постепенно. Ну ничего. Уже стало намного лучше. Тут веточек поменьше. Цветы здесь скоро зацветут у нас уже. Ходим мы к Дому культуры. Тут такая красотень из цветов. Сцену установили. Надпись «Я люблю Ейск». Догоняйте, а мы идем, как всегда, на гимнастику. Больше выпил. Да, ничего страшного, и ты сейчас 2 раза больше попьешь. Там парк Горького. Напротив 5-й школы, смотрите, вот на пешеходном переходе, как провалился асфальт. Возмущение. Ух ты, банан, таблетка. Детская площадка, 100 рублей безлимитный, 200 рублей 30 минут. Выход в море разрешен. Две. А где вторая? Ой, там еще одна, да. Не, я сюда не пойду. А чего тут, камешки? Тут медузы гигантские. Да их выбросила, больше нет же там. А там народу, погляди, сколько много.
Смотрите, какие островки здесь на пляже мелики. Мелкие. А там-то сколько народу. А сегодня в аквапарке вообще много. А мне всего лишь по колено здесь. И медузы появились. Подходим мы поближе к аквапарку. Сегодня народу просто уйма. Ух, кто-то скатил. Чебуреки там ходят, рекламируют. Ой, чьи-то круги улетели. Смотри, 2 круга лежат. Лето в разгаре, на улице вообще жара. Сегодня из садика утром шла, очень-очень жарко. Пол 9 утра уже. И ветер сегодня сильный. Но практически не освежает. Разноцветные цветочки какие здесь посажены. Постоянно поливать их нужно, а то засохнет. Там клумбы. В этом году на юге везде нашествие божьих коровок. В Геленджике, в Анапе даже закрывают пляжи из-за этого. У нас, конечно, их тоже много, но не до такой степени. В общем, с природой что-то случилось не то. Шли дожди очень долго. Появились у нас комары, когда никогда в Ейске не было комаров. Вот паровозик едет с Мишкой. Смотри, какой Мишка забавный. Катается и не шутка. Бабочка приземлилась и на мою сумку. Очень много людей сегодня. Особенно у аквапарка. А лица какие у всех довольные. Приезжайте отдыхать. Кому нужно жилье, пишите мне. На каждом участке люди. Здесь детки играют. И на каждом участке божьи коровки. Нашествие божьих коровок, да? Комната смеха. Так выглядит кафе Каменка днем и столовая Вареники. Здесь же около колеса обозрения кондитерская. А там кондитерская, да, это не то. Экскурсии Ханское озеро, лечебные грязи 800 и 700. Горная Адыгея 2400, 2300. Ростов-на-Дону, зоопарк, аквапарк 2300, 2200. И конные прогулки ежедневно. Мы уже не пойдем туда. Опять паровозик едет. Чук-чук-чук. А вот здесь, вот на улице Мира, мы арендовали дом в нескольких шагах отсюда. Пили мы литр кваса за 65 рублей. Квас староминский. Кто будет в Ейске, обязательно попробуйте. Здесь везде ларечки стоят, киоски с квасом, с лимонадом, с мохито. Очень-очень вкусно. Смотрите, спортсмены в жару-то занимаются в Приазовье. Красота тут у спорткомплекса нашего из роз. И не только из роз. В шишках растения какое-то. Ухожено так все. Здорово.
Так интересно наблюдать, как тренер учит играть. Вернулась звездочка моя с тренировки. Не была месяца 10 дней. Сначала были в санатории, потом болела, да, дочь? Какую оценку получила сегодня? 5. 5? Да. А почему стоит 4? Перепутали? Даня сделал домик для хомячка. Обнюхивает все так, ищет, ищет. Где бы вылезти? Хомка, вон ложись на шезлонг и загорай. Уже ход есть открытый. Вот сюда. Хомик, хомик, ах ты какой! Стой. Вот, все. Ой. Тебя он не будет читерить. Не пролезет. Так ты ему покажи. Да он не он уже так вылезал. А, вылезал уже? Он новые ищет. Ему не нравится в клетке, да? Это В не закрытом домике не нравится ему. Он, короче, залезает на вещи и вот он все двигает. О, сейчас нычка. Давай, О, поймал. лови. А ну-ка, давайте еще. Хомка, ну тут тебе, конечно, место побольше, чем в клетке, посвободнее, наверное, да? Да. Так, кто накакал? Хомка? Бежал. Хомка, это что такое? Хомик? Хомик? Ой, сейчас убежит. На. Ну, хомик.